Ребята, привет всем, с вами Тисков Михаил. В общем, выяснил я стук, из-за чего у меня в задней ходовке. В общем, стук у меня был где-то в задняя правая дверь. Думал сначала, что там двери отвалилась. Потом думал, что стойка, но нет. Стучало именно не то. Ездил, стучало. Но один прекрасный день, когда я был на яме, думаю, дай-ка попробую потрясти все, что можно. В результате получилось, что на носкрат, если поднимаешь, непонятно, а вот так вот колесо туда-сюда. Получается, ребята, у нас вот рычаг находится. Рычаг. И вот первый сайлентблок, который на рычаге стоит, с разрезом. В общем, его вырвало. И получается, он сам по себе колесо ходит туда-сюда. Вот этого стук. Так вот бьет, получается, и отдает типа в дверь. Так что буду менять. Купил вот сейчас вот у Сергеева в Кахаосе в Черемушках в Шахуне сайлентблоки. Сайлентблоки стоят, в общем, два там маленьких передних по 310 рублей. И 4, которые буду и левую и правую сторону менять сразу заодно. И 4, в общем, по 420. Короче, 2000 у меня вышло на сайлентблоки. Такой железной оправе они внутри. Фирма GTR. Более-менее нормальная, в общем, сказали. Так что это с 9-кой, а это с 4-кой. Это с 4-кой. В общем, у меня с 4-кой у меня раз, два, 3, 4 с 4-кой. А с 9-кой у меня всего лишь 2. Это получается они меньше. В общем, они, эти сайлентблоки, уже идут передние, они уже идут без всякого разреза, литые. Внутри трубочка этот вставлена, железно-стальная. Но они все, в общем, такие с остальными вставышами. В общем, сам менять не буду, потому что геморроя может быть много. Отдал он Сане механику, он на прессе, у него пресс мощный. Все выдавит, все переделает заодно. На подъемнике и коробку поменяем. Купил коробку дифференциалов. В общем, это вы увидите в следующем видео, потому что нету такого видео про дифференциалы Матис. Так что, ребята, смотрим следующее видео. Буду рассказывать про коробку. А причина была, просто подкапывало масло. Но не всегда. Километров 100-120 едешь, масло подсекивает. Это я лично проверил на своем опыте. До Москвы приеду, километров 800. Например, выехал из дома, проверяем, уровень масла есть. Потом приехал в Москву, заехал на яму, проверил. Еду, например, километров 60-70. Специально. Уровень масла так и есть. Вот специально 100-120 проверю. Ну все, вытекает. В общем, у меня левый дифференциал на коробке разбубенено, и шрус болтается. Из-за люфта, получается, сальник не держит масло. Если у вас есть такие причины, синдромы, то смотрите следующее видео. С вами был Тисков Михаил. До скорой встречи. Пока-пока.